Друзья, всем привет! Итак, мы в лесу. С вами травница Ирина Осока. И мы собираем исландский мох. Вот он, вот так вот он растет, дорогие друзья. Вот вы можете посмотреть. Вот это он и есть. Итак, как же мы его собираем? Да, наверное, пару слов, конечно же, нужно сказать о нем самом. По-научному он называется цитрария исландская, но в народе мы называем его исландский мох. Он очень силен при заболеваниях всей бронхолегочной системы, то есть при любых заболеваниях, при бронхитах, при кашле, да, как бы любой этиологии практически. При коклюше, при туберкулезе легких тоже его используют. В общем, он очень-очень силен. Кроме того, он очень замечательно восстанавливает и влияет на желудочно-кишечный тракт, поскольку содержит слизи. Вот. Кроме того, это природный антибиотик, то есть он подавляет кишечные возбудители, да, которые, возможно, попали, то есть нормализует микрофлору. Вот. И, видимо, посредством этого, скорее всего, он подтягивает иммунитет, положительно влияет на иммунитет. Вот. Он, конечно, очень горек, но, тем не менее, такое замечательное средство, которое, естественно, нельзя не использовать в своей практике. Вот. Каким же образом он собирается? То есть мы берем прям вот такой вот кусочек. Вот, немножечко его отряхиваем. Так, одной рукой не очень удобно, но как бы убираем вот эти вот хлоринки. И потом дома дочищаем. Сейчас вот он сухой-сухой. Вот. Ну, вообще, он растет вот именно вот таким вот образом. Вот. Ну все, дорогие друзья, всем удачного травосбора и всем пока.